Сейчас, короче, будем кидать патрон 20-го калибра. Свой маленький костерок, блядь. Нам всем пиздец. Пиздец, фашисты. Покажи патрон. О, патрончик. Дрёб 20 миллиметров. Али, блядь. Покажите, Ну-ка. что он не открытый. Не открытый. Нам всем пиздец. Не повторяйте этого дома. Подождите, надо еще ставить. Так, ладно, Игнатов, бревна убери нахуй, чтобы это... Алга крукашей. Султатаче. Медмиян ёбнет. Ну, Алсу, алсу, сейчас. сука. Типа, таджи. Валь. Пук Никола Мадарчан. Дайте. Мы Культанов, студент. Дайте. На всем пиздец. Вот сюда кидаем патрон. Это ставит бочку аккуратно. Подожди, сделай так, чтобы типа нормально было, чтобы поставить Дайте резко и убежать. Вот таджи пукту. Не, убар-то нахуй мыкаса. Блять. Момент истинный. Раз, два, три.